А мы открываем концепт-магазин «Фабрика футболок». У нас все, что связано с «Фабрикой футболок», то есть все, что связано с футболками. И мы сами печатаем на текстиле. И, кроме этого, мы еще привезли очень много международных брендов. Японские, американские, австралийские, в самой разной гамме. Кроме этого, у нас еще есть украинские дизайнеры, целая выставка. Когда у нас спрашивают, кто у нас потенциальный клиент, или как любят, говорят маркетологи, как это не спрашивают? «Какая у вас целевая аудитория?» И вы знаете, мне это слышал сто раз, и спрашивают, «Какая целевая аудитория?» А у меня в магазине в караване один раз, я иду к магазину, стоит мужчина в байкерской куртке, в байкерской кепке, килограмм, наверное, на 110. Я к нему подошел, говорю, «Вы знаете, вы наш потенциальный клиент». Он так посмотрел на меня сверху вниз, говорит, «Я знаю, я у вас уже шесть футболок купил». Полковник милиции говорит, «Я прихожу домой, Жду не дождусь, чтобы снять с себя этот ненавистный мундир, который я уже не вижу 35 лет. Чтобы все одеть майку, сесть на этот самый на диван, бутылка пива, посмотреть телевизор. Это наша потенциальная аудитория. Потом к нам пришла девочка Саша, которая работала в соседнем Макдональде и мыла оборудование ночью. У него такой махок, прическа. У него здесь все увешено, все руки у него здесь порезаны. И ей понравилась тоже Майка. Видите, какая разница? То есть есть полковник милиции и есть жесткий пан, который моет оборудование. Она сейчас у нас работает в магазине продавчицы. Только в нас, да. Так что, понимаете, когда говорят целевая аудитория, я так мучился-мучился, и потом вдруг утром проснулся, и у меня стихи в голове. Наша целевая аудитория. Хипстеры, жлобстеры, вокзальные, сучки донецкие, депы сусальные жесткие панки, кормящие мамки, байкеры геи, девочки феи, сын Януковича, дочь Рабиновича, девочки фемин. Дальше не буду продолжать. Короче, все, кто живет в Киеве, все, кто любит футболки, это наша целевая аудитория. Так что приходите. У нас мы очень необычно. У нас сейчас 5000 дизайнов, мы здесь можем вместить не больше 500-600, поэтому у нас идея, каждый месяц мы будем полностью менять экспозицию. И каждый месяц тоже мы будем менять галерею художников. Вот сейчас у нас очень талантливый украинский художник Алекс Амен, который как раз посвятил свою коллекцию против жлобства, то есть жлоб арт. И вот сейчас мы будем каждый месяц тоже менять коллекцию художников.